Мы сегодня на складе поставщика камня. Забираем материал на наш новый проект. Это будет камин, достаточно большой, но не в высоту, а в длину. Каскадный. И на весь объем у нас уходит 5 слэб и в общей сложности около 20 квадратных метров. Если присмотреться, то камень достаточно фактурный. Смотрите, есть даже вот такие пустотки, то есть это античная обработка.